Мы одни столкнулись с этой проблемой, нет, и нас одних там легко как бы поломать, и мы вот боимся, потому что мы одни здесь. Нет, знают люди об этой проблеме, вот где я не был, везде об этом знают, везде говорят, везде вот проводят такие же внеочередные сессии, значит, направляют делегации в Киев, в Верховную Раду, в Министерство экологии, везде. И везде люди встают, все прекрасно понимают, что либо мы сейчас скажем нет, вот этому методу добычи этого сланцевого газа, фрейкингу, который загрязняет грунтовые воды, загрязняет воздух. Вот. Либо мы просто-напросто через некоторое время перестанем существовать как нация. Вот и все. Значит, везде, везде об этом знают, везде делают вот на таком уровне решительные шаги. Так, Значит, мы не одни. Мы не, одни. Не, не, не надо бояться, что мы здесь одни и придут нас ломать. Если станет весь народ против этого добычи, то вы меня извините, уже против народа не попрешь. И конкретные примеры есть. Болгария, Франция, Германия. Везде вот именно благодаря народу Дорогие это все товарищи, произошло.